Привет. Как дела? Слушай, а как Я спать здесь, вот с таким рядом, не пойму. я не знаю, я с ним не живу. Я в гости приехал. Классно ты, блин, приехал в гости. Он, короче, занимается вот этой хиромантией, короче, любит общаться. И, короче, сам заснул, вот он, тут, короче, рвет потолок. У меня, короче, воткнуло, делать нехрен. Слушай, а у него жена есть? С какой целью интересуешься? Ну, явно не с целью знакомства.